Всем привет, дорогие друзья! Шанги. Сегодня у нас шанги. Маша, привет. Всем привет. Маша решила испечь шанги, наши простые, домашние. По-простому, видите, она пачку кефира использует, 250 грамм кефира. Давай тоже сразу, Маша, включим духовку, чтобы она нагрелась, потому что тесто готовится очень быстро. А хотя нет. Там пока будем раскладывать, да начинку давить. Пока рано еще включать. Когда начинку будем раскладывать, тогда и включим духовку. Вот. Ну, что мы будем использовать? Кефир, собственно говоря, вон яйцо, сахар, соль. Так. Соли примерно чайную ложку. Сахара 2 чайные ложки. Вон Маша все это перемешивает дело. Кефир, напоминаю. Просто сюда пока добавили кефир. И еще Маша добавит сейчас яйцо куриное, 1 штуку. Захотелось, друзья, очень шанежек. Так-то мы частенько это Маша делает. Но что-то мы с этими праздниками и забыли про эти шанги. Что-то еще эти вкусняшки там поели без шанек. Вот. Простые шанги никто не отменял, друзья. Так, еще будем использовать соду, муку. Собственно говоря, сода можно разрыхлитель теста. Но мы сейчас используем соду, чайную ложку на такое количество, без гашения. Потому что есть у нас? Кефир. Кефир, потому что есть. И гасить не надо. Кефир еще это самое загасится. Новогодние праздники, друзья, прошли, как говорится, еще старый Новый год, послезавтра. Послезавтра, Маша, или нет? Нет, ну послезавтра встречать будем, а так-то в субботу он получается. С 13 на 14 все равно встречать надо будет. Маша еще сметанки. Сметанки не обязательно, но Маша сюда всегда ложит тесто прям в сметану. Как говорится, кашу маслом не испортишь. Это давить. Фирменное. Давить, Маша. Это фирменное у нас. Так, растительное масло. Ложечку растительного масла. Вот такой, друзья, видеорецепт будет. Если не забуду, конечно, под описанием напишу. Но тут все так просто. Ложечку растительного масла это для того, чтобы... Я уже просто это я еще в курсе делаю, я и сам это шанги неоднократно раньше делал, поэтому рассказываю я. Растительное масло для мягкости. Так, красивая муки на 250 грамм кефира, вот такая ситечка. 2 раза уже положили. И просто мы будем загущать, когда просто покажем. Густая сметана должна получиться. Тесто однородное такое и состояние густой сметаны. Духовку включаю. Все ж так и раньше решили включить. Потому что действительно это тесто готовится очень быстро. Вот практически оно уже готово. Смотрите, однородное. Маша еще третью такую вот. Щитечка такое маленькое. Где-то в щитечке, наверное, ложек 2-3 влезает. Получается, это так 3 раза уже так щитечком добавляли. Я смотрю, и тесто уже готовое. Вот, давай покажем, Маша, примерно. Вот смотрите как. С ложки падает. С трудом, но падает. Вот такого состояния должно быть тесто. В принципе, вот это тесто уже готово. Все. Так ведь? Да. Тесто готовое. Да. Смотрите.
С ложки падает, но с трудом. Не так просто, как вода. Но есть густая такая сметана. Очень густая. Вот, нехитрое тесто такое. А теперь на противень все это дело. Что там у нас вкратце? Духовка поставлена на нагревание, на сколько? На 180 градусов. Тесто у нас готово. Вот смотрите. И Маша намазывает противень. Смазывает или намазывает, как там правильно, конечно. Вот. И это самое. На прошлом видео тоже опять были комментарии там, что это самое, ну, опять ругали меня немножко. Но как же потом? Вот у нас тандем такой. Маша готовит, я комментирую. Пожалуйста, привыкайте к этому. Маша, как уже говорил, Маша немногословна. Вот. Говорят, Маша не улыбается. У Маши прекрасная улыбка. Вот посмотрите, Маша, улыбнись. У Маши очень прекрасная, красивая улыбка, и она очень даже красиво улыбается. Это неправда, что Маша не улыбается. Так. На быструю руку, как говорится, формочки. Формочки у нас так-то есть маленькие, но мы вот так делаем такие шанишки. Формочка мы обычно в печке делаем, но печки это надо с утра или печку вечером топить. Нам печку вечером топить неудобно. С утра тоже шаньгами баловаться Маше тоже никогда. У нее, знаете, сколько дел с утра сразу. Печку растопить, дальше воду занести, снег убрать. Вот метель после сильных морозов у нас началась, друзья, метель такая, мощная метель. Прям вот. И шаньгами баловаться с утра точно нет. Поэтому уже мы, друзья, купили вот этот там вот, пользуемся духовкой. Потому что это очень удобно. Вечером, когда уже более-менее так дела наладились, все уже справились с делами, вот потом уже и шаньги. Я правильно изложил мысль нашу, Маша, или нет? Да. Да, вот. Ну а в печке готовить это когда выходные, там поменьше забот, там праздник, например, какой-нибудь церковный, и работать нельзя. Вот. Вот такие. Но видите, у Маши все ровненько получается, такие кружочки красивенькие. Ну, с формой там колобки можно печь, такие же шаньги. У нас, правда, маленькие. Вот у Машиной мамы, помнится, мне там у него побольше, да, формы? Нет, наверное, такие же. Не, побольше чуть-чуть. Колобки мама приносила твои, да, побольше вроде бы. Ну, как-нибудь тоже соберемся, там и колобки, и все сделаем. Так, целиком это тесто на противень не уложилось, да? Еще один раз придется. Угу. Вот так. Ну, уже быстренько так, вот такие кружочки на противень. И сюда начинку еще сейчас. А начинка, друзья, у нас будет брусника. Не зря же бруснику собрали осенью. Брусника, вон, смотрите. Это палка, не давилка, это палка, кто вот в этом деле в курсе, он сразу понял, вот Комый Рыбак с канала, Геннадий, да, с канала Комый Рыбак. Он сразу понял, говорит, это, говорит, колотушкой масло взбивали. Он сразу мне написал, я говорю, да, этой колотушкой было время, я взбивал масло. Когда своя корова еще была. Вот такой аппарат. Ну а теперь Маша использует для растолочь, чтобы там начинку для, вот, например, вот бруснику. Можно чернику там, можно любую.
такая брусничка. Но сюда нужно сахара много, чтобы кислятину перебить. И добавить муку или крахмал. Уже по, как говорится, по желанию. Кто как может. Сахара, смотрите, достаточно так. Это считайте, ложек 5, наверное, положила наша. И будет еще пробовать. Количество, да? На вкус, потому что Да. всё. Брусника тоже она разная, так ведь. В некоторых местах кислая, в некоторых местах более такая сладкая. Ну не сладкая, но Да. более-менее такая. Из Пармы и Да. А это у нас из наших лесных угодий, где дедовские путики, да. Здесь всегда брусника такая крупная и вкусная. Собрала сестра и жена у брата, по-моему, вот эту бруснику собрали в этот год. И нас угостили. Че? Вкусно? Тискай. Ну и чтобы загустеть, надо муку добавить или крахмал. Как говорил, уже кто как привык. Какое состояние, вот смотри, Да, смотрите. жутковато, конечно, а потом ведь там испечется, да. Да, и просто на вот эти шанишки такая начиночка пойдет. Ну, я немножко еще крахмал добавила. Ложку крахмала еще Маша добавила. У меня уже камера потом была выключена. Маша сказала, что вот зачем крахмал? Вот ты мне скажи, почему? Вот мука есть, но крахмал все равно. Белым становится. Ну, сама сказала, Да. что цвет меняет. Да, Мука. а крахмал-то ведь... Начинка, то есть цвет меняет. Бледным становится, а так некрасиво. А вот крахмала нет. Вот. И получается, мы и муку использовали для загустения начинки, и крахмал. Я уже чай хочу быстрее шайнгами такими домашними, вкусняткой. Ничего придумывать не надо. Новый, как говорится, велосипед не надо придумывать. Есть старинный рецепт, передается от бабушки, дедушек, прабабушек, наверное, это все на быструю руку. У нас, видите, все готово, духовка согрелась, шанги на противне, начинка на шангах и вперед. Вперед нашу духовку. Всё. Жар нормальный. И сколько примерно? На 15 минут. На 15 минут и по готовности. Угу. Все. И у нас вот, друзья, еще столечко теста осталось. И начиночка вон там тоже. Немножко добавили жара, там 220 поставили, потому что что-то у нас на 180 не румянилось. Вот. Все, время прошло. Минут 20 прошло, друзья. О, смотрите как. Красавцы. Все румяненько. Сейчас будем вторую партию. Сейчас быстренько это Маша смажет со сливочным маслом и на тарелочку вон сюда будет перекладывать. Прям сразу. Когда сразу мажешь, получается, что они очень мягкие, потом и вкусные. Ну-ка покажи там. Все испеклось. Видите, как румяно. Не подгорело, а румяненько все. Что сверху, что снизу. Все красивенько. И шанги мягкие. Он прям вот, прям чувствуется. Я вижу вот на видео даже эта мягкость передается. Не мягкие. Я всегда делаю, у меня они какие-то немножко суховатые получаются. А у Маши всегда мягенькие такие. Красивенько, давай, друзья. Очень.
Можно взять кубик масла и просто растирать. Потому что шайнги горячие, он постепенно будет таять, как блины делают. Так же. Ну, это первая партия, друзья. Вот. Это первая партия. Такие красавцы. И сейчас немножко противень там почистить Маша, и второй раз будет. Вторую партию. Ну вот остаток. Остаток вот этого теста. Вот так выглядят, друзья. Пуя шанга. Пу это брусника. То есть пу, два вида так-то пува есть. Вот есть клюква, туры пу. Есть брусника, морд пу. Вот. Вот называется пуя шанга. Это коми пуя шанга. Шанги с брусникой есть в переводе. Очень вкусно. Ну и Маша вон там вторую уже партию делает. Прям там на плите. Быстренько это все уже сделала. Сколько там? 4 штучки. Первая партия была 6 штучек и 4 штуки. Ну из пачки кефира вот такие кругляши 10 штук получилось. О. Таких 10 штук. И тоже где-то минут на 15-20. Ну сейчас у нас жар уже изначально уже там 220 стоит. Сперва мы 180 поставили, что-то мы не подумали, что в печке же там жар большой должен быть для этих тушений же. Вот. Ну-ка покажи, Маша, какие они мягкие. Вот смотрите, как они. Очень мягкие они. Чай, быстренько. Сейчас вот вторую партию уже дождем, сейчас потом чай пить. Чаевать. Ну что, пробуем, друзья, наши шанишки. Наша вторая партия еще пока там, но терпеть это невозможно. Такой аромат стоит. Сейчас из рук хозяйки. Вот, ну-ка, согни, Маша, вот еще. Вот смотрите, как она. О, давай. Это ли, друзья, не счастье? Вообще вкуснота. Важно было, что? Вот. Да мы забыли с этими праздниками простые шанги. Ничего не надо придумывать, ничего. Самое простое всегда самое вкусное. Я с молоком. Да, Маша вон с молоком пьет. Я с чаем. Молоко для меня неприемлемый продукт. Горячие шанги с молоком, это вообще вкусно. Невероятно, друзья, очень вкусно. Просто шикарно. И чавкаю на камеру, и не скрываю своего вкусового удовольствия, что ем такие шанги. От Маши большое спасибо. Огромное спасибо, Маша, за такие вкусняшки. Домашние вкусняшки, шанги с брусникой из своего леса, ну, из родного коми леса. С родных рук хозяйки, это ли не счастье, друзья, это вообще замечательно. Вот. Ну, еще что хочу сказать, вот быстренько там окунусь в нашу жизнь, но жизнь она и есть. Вот. Все хорошо, Новый год встретили, Рождество, вон вторая партия Маша, наверное, готова, да? Сейчас Маша будет вытаскивать, а я немножко с вами поговорю. Рождество, ну, Новый год встретили, Рождество встретили, но немножко огорчил один момент. Даже не немножко, я огорчился очень сильно даже. Потому что все было хорошо с сумкой уже 2,5 года, ничего такого не было. И вот эти морозы-то были, да?
До этого, на улице она играла прекрасно. Чувствовала, вот сейчас кадры поставлю, как она, какое у нее состояние было. Все хорошо, отлично. С Настей, там, с Машей они развились, гуляли. Куколка, что есть? Что есть, куколка? Ой, класс. Vai. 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 Уйди. Уйди, нажимай. Уйди, нажимай. Умка. Умка. Look. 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 Look, Shook. Look. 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 Look, Умка. Бу- Vaya, vaya. No. Koko var putten. Ну вот, вы увидели, как она была довольная, все нормально. И вот в эти морозы, все так их жалко, да. Хотя мы заметили, что в 40-градусные морозы ей наоборот, живется, у нее настроение хорошее. И играется там еще нормально. Но как-то жалко, и с вольера мы на ночь, отпустили ее на улицу, и она вечером не пожелала вольере. Ну вот никакую в вольере не идет и все. И домой попросилась. Прямо вот возле крыльца и стоит, и просится домой. Ну, мы ее отпустили на ночь ее. 3 ночи она у нас в эти морозные дни проночевала. И вот буквально вчера днем также зашла как бы домой и улеглась спать. Когда ей тепло, она начинает кемарить, так, глаза закрывает и спит. Я у компьютера там работал, что-то там тыкал компьютера, делал свои дела на компьютере. И что-то там грохот такой. Я думал, что Умка уже бесится, елкой дерется, что ли, я думаю. Подъехал на коляске, у нее друзья вернулись вот эти приступы. Начался приступ сильной эпилепсии. Все как обычно, все как по стандарту. Пена изо рта, сама ничего не понимает. Потом на некоторое время теряла сознание. Правда, под себя ничего не ушло. И просыпается уже. Когда первые приступы были, я вам рассказывал, она еще маленькая была, мы ее держали. Сейчас она такая здоровая, волчица настоящая. И она нас не понимает в эти моменты и, вообще не осознает, что это мы. Она прям рычит. Мы не на шутку испугались, друзья. Вот. Одним словом, что-то с Умкой, опять
не то творится. Не знаю. Тяжело отошла. Да, отошла, отходила от этого приступа очень тяжело. Я же испугалась. Она смотрела на чужого и готова была накинуться. Да, вообще совершенно другое животное. Ну это не, как бы, она не понимает. Она, наверное, думает, что боль это мы причиняем или что ли вот от этого приступа. Ну, кошмарно. Не знаю. Вот я читал уже в интернете, что происходят такие вещи, ну, у кого-то часто эти приступы. Но вот у нас крайний приступ был до этого, до вчерашнего дня, крайний приступ был у Умки в 2020 году, 10 июня. У меня в тетрадке все эти приступы отмечены. Вот. И вот сейчас обратно, 10 января 2023 года. Сегодня 11 ведь, да? Да. Но вчера было 10, да. Может, просто дома была и из-за И жары еще, может, тоже влияет. Мы это тоже подумали, что из-за вот духоты в доме и свежий воздух нам нужен, и вот эти дни уже обратно. Ну, она заходит, на прогулку она на свободном, как говорится, выгуле. Она заходит, просится в дом, немножко там побудет, и я сразу обратно выгоняю на улицу, пускай там бегает. Вот так. Вот это немножко, так сказать, начало года немножко разочаровало в этом плане. Вот. Ну что, я дальше пить чай, друзья. Еще шанишку укушу. Такой. Сейчас меня будет. Ой, как будто рука не работает. Да, вкусные свои. Шанишки, конечно, вкусные. А так, друзья, из рук Маши шанги кушать в 1000 раз вкуснее. Вот так. Вот так. Свои шанишки, конечно, вкуснее. Ой. Мягкие. Просто давно не делали, да из этого еще, наверное. Делайте, друзья, так шанги, простые шанги. Не замысловатые, но любой печенушки, любого торта, любой, я не знаю, магазинской выпечки миллион раз вкуснее. Миллион раз вкуснее. Чувствую, не буду. На этом это видео буду заканчивать. И скажем, до новых встреч на нашем экране, до новых видео, до новых рассветов. Готовьте вместе с нами, готовьте как мы, готовьте лучше нас. Всем пока. Пока-пока. До новых встреч на нашем канале.